Игра непростая, конечно. Топовый клуб, топовая школа. Считаю, что очень хорошая получилась игра. Показывает эта игра еще раз, что наша академия очень хорошо работает. И сегодня на поле у нас 90% было воспитанников нашей академии. Человек 7-8 просто сегодня дебютировали. И сразу с такой хорошей командой организованной. Я считаю, что выглядели достойно. Есть определенные проблемы, мы их анализируем, будем исправлять где-то, улучшать. И надеюсь, что от игры к игре будем прибавлять. Пауза между прошлым и следующим сезоном была короткая. И фактически времени на создание новой команды, учитывая то, что на 80% изменился состав, не было. Но тем не менее вы выглядели сегодня достойно. Да, конечно, за короткий срок очень непросто. У нас и спаррингов здесь мы готовились в Махачкале, как таковых не было. Поэтому нам пришлось выходить из ситуации. Мы ездили значит, в Владикавказ, Пятигорск, играли с командами второго дивизиона. Умышленно это мы делали по рангу. И по мастерству, и по сыгранности команды были нас лучше. Но мы хотели видеть, какие проблемы у нас э, есть в первую очередь. Сейчас мы над этим и работаем. И эти игры и эта подготовка, она, в принципе, от игры к игре принесла свои результаты. И то, что сегодня мы увидели, да, мы сыграли от обороны, да, на быстрых вылетах. У нас были хорошие моменты, могли реализовать и заработать три очка. Ну, ничего страшного. Возраст команды... Э, 99-2000, основная группа, осталось всего 7-8 человек 98-го года, Костяк. Ну, а заявка 97-го года. Поэтому ничего страшного, мы от игры к игре. В обороне уже видно, что есть прогресс. Соответственно, будем потихоньку дальше налаживать игру в атаке и позиционной атаке. А тактические игра от обороны, это исходя было из соперников, или все-таки это как бы новая схема на этот сезон? Нет, я бы не сказал, что от соперника. И больше я даже скажу, что от сложившейся ситуации угу. мы постоянно под кого-то должны подстраиваться. Получается так, почему-то. И мы готовились всю предсезонку на искусственном поле. Нас ставят перед фактом, что футбольный клуб ЦСКА обратился с просьбой. Ну, это нормальная вещь, пошли навстречу. И вот мы чуть столкнулись с такой проблемой, что вышли на естественное поле, на котором мы вообще практически, как, мы вообще на нем не тренировались и не готовились. И смысла уже не было, когда мы узнали, что... Будем на естественном поле выходить сюда. Естественно, что к 35-й минуте я уже видел проблему того, что у многих ребят подсели ножки. Но у нас все есть. И где мы будем и прессинговать, и где мы будем и от обороны играть. Мы все пробуем, ну, как говорится, от игры к игре. Ребят чуть-чуть сейчас на данный момент преобладают эмоции. И я даже в большей степени их где-то сдерживаю. Потому что для них это новое. Они попали в молодежное первенство. У них огромное желание. У них глазки горят. Они сейчас, это нормальная вещь, это от эмоций, он хочет забить, и он чуть-чуть не хватает хладнокровия. Это же то же самое, от игры к игре, все впереди еще.